А, уже, давайте мы все-таки остановимся и будем уважать ну, друг друга. Это первое. Вы меня легче. Давай мы будем кричать по очереди. Будешь головой не лице. Я еще раз. Давайте слушать внимательно. Первое. Законопроект Пикселыки без без полностью. Второе. Победальных чиновников, которые вам написали, и третье борьба с несанкционированной торговлей. Там у вас есть конкретно розы, на что мы предлагаем по этому поводу. Кто за, прошу поднять руку. Неправильно, рассказала, вот первый вопрос от второй вопрос, и я что все хорошо, что вы голосуете, господа? Я должна понять, за что вы голосуете, если торговлю, я там читала, читала, смотрю книгу, вижу книгу. Ну и что? Общие слова, общее место. Значит, вы да. Да. там это и написано министр внутренних справ там все это и написано не не все равно заполнение и все сейчас смешивать эти две позиции потому что я, например, за то, что законопроект, но против того, чтобы выносить кому-то конкретную догаду или наказывать Первое. Ведь, когда ты проект, полностью, кто за, поднять руку. А когда его отшили, тогда Давай Мы будем не перебивай. Кто против? Mm -hmm. Один. Кто Я во втором. Второй. второй. Второй вопрос. Притягнуть до відповідальності посадовых осіб, які розрабатывали разрабатывали... данный законопроект. Кто за? Прошу проголосовать. Я притягнуть теперь... <существ> <не существ> до в осіб, Лена. Давай премьер-министра, президент. <существ> предполагательство разработку данного законопроекта и министра экономики. Мы отправим преподавательство министра экономики. Во-первых, я да, не, выстав, не выстав. Хорошо. А вы, кто а, что вы приправили. Судам. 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 прошу -то